Сахалинец продал чужой холодильник. Он находился в квартире, которую арендовал 38-летний фигурант. Технику предприимчивый жилец реализовал при помощи интернет-сайта. Предложение было достаточно выгодное. Холодильник стоимостью в 40 тысяч рублей ушел за 7 тысяч. Материальные претензии к гражданину возникли не только у хозяйки квартиры. В один из дней арендатор пригласил в гости знакомую. Пока дама спала, мужчина похитил ее сотовый телефон. Обеими ситуациями занимается полиция, возбуждено уголовное дело.